Окей. Э, Виктория, добрый день. Скажите, пожалуйста, э, как э, вот Ваня э, сейчас себя чувствует? Какая последняя информация? Ваня говорит, ног, да? Ваш муж? Пару дней назад мы сказали, что его очень сильно избили, что у него проловлена голова, поломаны ребра. Все тело в синяках, на лице видны синяки у него, э, синяки под глазами. И состояние у него не очень хорошее, но медицинскую помощь ему никто не предоставляет. как получилось, что он получил эти телесные повреждения? В Боевском райотеле не было доказательств его вины, поэтому следователь Власюк Евгений решил, таким образом скорее всего, заставить его подписать документ на его виновности. То есть чисто сидеть. Подписать явку, да, хотели? Да. Скажите, пожалуйста, ну он в милицию поступил без побоев? Без побоев у него не было ничего, никаких, ни синяков, не было ничего. А, ну вот я видел его 9 мая в судебном заседании, он как бы был жив, здоров. То есть, это, то есть это было уже после 9 мая, да? Да, это было после 9 мая, после заседания, потому что мы бы хотели подавать в суд на апелляцию, но следователь очень не хотел, чтобы его выпустили что дело спубликовано полностью, не хватало доказательств. Нету ни свидетелей, нету ни улик, и... нету ни отпечатков на оружие, как э, следователь заявлял. И поэтому он его избил очень а -а -а. сильно и очень жестоко. Это правда, что у него поломаны ребра, там голова набита сильно. Да, это правда, ему тяжело передвигаться, тяжело лежать, тяжело сидеть. И врачи помощи ему не предоставляют. О, понял. Чтобы да. привлечь к себе внимание, он себе... Потому что ему не оказывали медпомощь, вы да. Хотите сказать. Он перерезал себе вину, чтобы он на него обратил медперсонал внимание. Но никакой помощи он так и не дождался. Это когда это произошло и где? Избили его в Буэрском райотделе, а Венон уже себе перерезал когда по Васильковском СИЗО? В Васильковском СИЗО. А, так, ну вот сейчас прошло судебное заседание, да, то есть а, ему остали Термания Пидварты. Вот как вы прокомментируете это судебное решение? Я считаю это неправильно, потому что Иван очень болеет. все лицо в синяках, что ему тяжело и стоять, и сидеть. Это было видно даже в том, что была связь не очень хорошая, видеосвязь. Подавали клопотания, есть все документы об этом, но суд решил, что не, не брать этого внимания. С учетом того, что судьи сидели, в принципе, они даже не слушали о том, что говорится. Из трех судей двое спали, хотя это неприпустимо, скажем так, в суде. Прокурор позволил себе назвать человека без обвинения виноватым, назвал его злочинцем. Суд не учел никакие несправки, не учел никакие попытания. То есть, ну, вплоть до того, что фамилия подсудимого, подозреваемого моего мужа была написана неправильно. Ну, я понял, есть. 不习惯。